Всем привет, надеюсь, вы меня знаете, я Мяу. Надеюсь, что все со мной давно знакомы. У меня есть уже много друзей, хотя я недавно родился. И даже есть свой собственный канал на Рутюбе или Ютубе. Не знаю, как вы называете это. Там, где смотрите такие видео. Ну, короче, если вы меня знаете, подпишите лайк, а если нет, то я сейчас вам скажу. Итак, угадайте с 3 попыток. Ну, конечно же, вы знаете, меня зовут Мяу. Можно просто котенок, как всегда. Итак, сегодня я вам продемонстрирую своего очень маленького братика. Вот, смотрите. Это мой младший братик. Его зовут Мур. Ну, все, я его вам показал. И до скорых встреч. Пока!